Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире передача «Мой спорт». Сейчас, в данный момент, мы находимся на соревновании по фигурному катанию на Кубок Ростелекома. Итак, ну что, дорогие друзья, уважаемые болельщики, давайте еще раз аплодисментами поддержим наших участников чемпионата по фигурному катанию. Ростелеком является генеральным партнером зимних Олимпийских игр. И в эти дни по всем крупным городам России, где находятся филиалы компании Ростелеком, проходят соревнования по зимним видам спорта. В Якутске проводится сегодня чемпионат по фигурному катанию для детей школьного возраста. В наших соревнованиях принимает участие 32 ребенка, от 5 лет до 12. На этих соревнованиях мы судим по новой системе судейства. То есть это все высчитывает программа. Вручную мы ничего не считаем, мы только оцениваем докруты прыжков, недокруты прыжков. Всю остальную базовую стоимость элементов и все остальное считает компьютер. Давно занимаешься фигурным катанием? Да, давно.
Но для меня это мало. 2 года. Ты довольна, что ты выиграла, заняла первое место? Да, очень. Спасибо, удачи, успехов. Бүгін мероприятиялар бүтін өте көп. Мен бүгін өте тегін. Дорогие телезрители, сейчас мы находимся в Бердикисяхе, где стартовал пеший и лыжный заочный поход в честь Олимпийских зимних игр Сочи 2014. У нас сегодня проходит акция «Бердикисях в Сочи». Мы как бы заочно участвуем и поддерживаем спортивное мероприятие, которое пройдет у нас в России. И все дети вот сегодня вышли, они очень радуются, все ждут этого мероприятия. А так вот такие мероприятия по пропаганде здорового образа жизни у нас в школе проходят традиционно. Мы всегда так выходим на чистом воздухе, играем активные спортивные игры, жарим шашлыки. Вот. Дети очень радуются, стреляем из воздушки. И как бы школа живет тоже активной спортивной жизнью. Сегодня нам вот сказали радостную весть. Выпускница нашей школы Тимофеева Кристина, она стала чемпионкой мира по стрельбе из лука. Мы очень рады за нее и надеемся, что наша школа вот тоже воспитает таких же спортсменов такого уровня. Большое-большое огромное спасибо за поддержку, за понимание горному району. Они меня всегда верили и поддерживали с самого детства, как я начинала стрелять. Они меня верили и каждый раз спонсировали куда-то на моих выездах. И каждую мою победу они отмечали как свою. Моя победа, это тоже их победа. Конечно, как все финалисты, я волновалась сильно. Все-таки представляю честь России. Думаю, что эту радость разделяют все жители нашей Северной Республики, потому что это действительно впервые в истории, когда у нас есть чемпион мира. До почетного гражданина Горного Улуса один шаг остался. Да. Хочу поздравить маму. Конечно, это семейная радость, действительно. Это остается история развития лучного спорта. В связи с этим я поздравляю главного тренера Андрея Андреевича. Начала стрелять, и вроде меня там объявляли где-то в пятерке. Я так прислушивалась, такая, ну ничего, нормально иду так. И также и каждой серии я уже более увереннее стала и начала стрелять с каждой серии по десятке. Последняя серия, я уже считала очки до международника, сколько у меня осталось. И мне надо было 28 попасть, и у меня уже международник в кармане. Я вышла, уже волновалась, там стояла, про очко думала, главное работать надо, собраться. Попала 10 последнюю стрелу, такая, думаю, ну ладно, 8 попаду, ничего, мастер спорта международного класса будет. Стояла, думала и попала 9. Для меня была задача не выиграть ее, а выиграть саму себя, показать свою волю, свой характер в упорной борьбе. Хоть и проиграть, но достойно. Но вышло то, что я выиграла, и достойно выиграла. Стрельба – это мой спорт. 12 февраля в пабе «Дикая утка» состоялся первый городской чемпионат по дартсу. В чемпионате принимало участие 27 игроков.
играется единичная, как сказать, да? Поэтому как бы мы не знали, кто в каком уровне будет. И очень интересно, что обрадовало, что многие интересуются, играют. Мы приехали с Намского Луса, село Бетюн. Нас 4 человек, все со школы, учителя. Но мы как, уже 5 лет как занимаемся дарсом, только любительски. Проводим разные соревнования внутри коллектива. И очень благодарны организаторам этого турнира. И что в дальнейшем проводить такие соревнования, будем участвовать. Игра была упорная. До последнего момента было очень сложно предсказать, кто будет победителем. Но сегодня мои дротики летали лучше. Ну а так, надеемся, что эти соревнования будут уже систематическими. Будем проводить, будет образовываться федерация дарца республики. И общими усилиями будем развивать этот очень интересный вид спорта. Итак, дорогие спортсмены, соревнование подошло к концу. Дартс – это мой спорт. Ты болеешь за развитие спорта в Якутии? Прими участие в благотворительной лотерее «Дети Азии». Призовой фонд 15 миллионов рублей. Вырученные средства будут направлены на поддержку детского спорта и на проведение игр «Дети Азии». Купи билет, поддержи юных спортсменов республики и выиграй квартиру.